Здравствуйте, меня зовут Оксана Очкасова, мне 36 лет, живу я в городе Чебоксары. Почему я хочу стать ведущей TLC? Потому что как бы банально это не звучало, но мне правда нравится этот телеканал. Ну а как телевизионщику с десятилетним стажем, мне очень важен хороший телевизионный контент, и я правда хочу быть к нему причастной. Почему именно я достойна стать звездой TLC? По нескольким причинам. Во-первых, потому что я профессионал своего дела, и я правда знаю, как это делать, и чувствую себя перед камерой, как рыба в воде. Во-вторых, как говорила героиня фильма «Золушка» в исполнении Фаины Раневской, «Королевство мне маловато, развернуться негде». Региональное телевидение – это здорово, но пора расширять свои границы. Ну а в-третьих, я привлекательна, вы чертовски привлекательны, почему бы нам не объединиться? Здравствуйте, с вами Оксана Чкасова, и это незабываемые моменты TLC. Мы начинаем обратный отчет самых ярких и невероятных событий, которые происходили с героями свадебных шоу на TLC. Сегодня мы отправимся в самый роскошный свадебный магазин на Манхэттене, чтобы вновь пережить несколько самых незабываемых моментов. Первый сюжет о самой сложной клиентке в истории магазина Клайнфилд. Она перемерила почти 100 свадебных платьев, но так и не нашла то самое единственное. Удастся ли Рэнди спасти положение и подобрать требовательной невесте наряд ее мечты? Давайте узнаем.